Мы сегодня с папой будем делать кормушку. Саморезы. Крыса. Балдюки. И крыса. Пол. Пол. Светочка, это же пол. А что ты не представилась? Как тебя зовут? Света. Света. Кормушку мы будем делать куда? В детский садик. Детский садик. О. Ну что, значит, сначала, наверное, мы крышу соберем. Давайте. Убирай пол. Саморез. Сейчас берем. Пол. Бордюрки. Так, ну что. Вот это Давай. нам нужно Сначала пылесос. Нам мы уже нужен. со Светой все напилили, да? Да. Вот надо. Практически пылесосом мусор убрали. Давай, Да. теперь будем Вот скручивать теперь. крышу. Да. Давай саморезы. Какие большие? Вот сюда ставь. Из ламината. И вон ту длинную самую палочку. Эту? Да. Мы вот так будем держать. Ого. И берем саморез. Беленький давай. Беленький. Держи там, здесь держи. Нет, вот эту палочку туда, да, так, прямо вот так. Только смотри, чтобы у меня палец не летел. Ну, я уж постараюсь. Крепко? Ага, давай еще один саморезик. Ай, палец. Я люблю. Чем папа крутит, знаешь? Это шуруповерт называется. Шурупаю. Шуруповерт. Им что делать? Шурупы крутят. Да? Ра. Пап, ты меня Ты с напугал. той другой стороны лучше иди, сейчас держи, я с этой, а ты с другой. А то я испугалась. Ну ничего страшного. Вот. Так, Все, готово. о, как крепко, да? Да. Не развалится. Теперь осталось крысу. Теперь на вторую сделаем, прикрутим. Давай сумочек еще один. Два. Ну, если что, нет, два возьмем. Ну. Вот один. Так, держи ты теперь там. Где? Ну, вот здесь с этой стороны держи. А я это прикручу сейчас. Вот так. И с другой стороны делаю. А ты лучше не дал. Вот сюда. Вот я вот. Ну все, я уже взял. Так, ладно, немного. Так, ну что. Так, повернусь. Лицом повернешься. И вроде Вот кое так, возьму. вот. Так, А то попуталась немного. запуталась. О, крысу готова. Так, ну вот. Теперь Похоже на так все. да, похоже. Прекрасно. Я в домике. Ты в домике. Теперь что будем делать? Я на камеру, как я снял себя, как я в домике. Вот мы сделали крысу. Сколько штук, папа? Ну, посчитай. 4 штучек, Стоечки. столичек, телегончик. И сделали вот такие Кусочки. кусочки. Вот такие.
И, конечно, пол. О, правильно. Вот так высадила. Можно сделать такой домик. Посмотрите, угадали. Ну что, давай саморезом будем все скручивать. Да, саморез. Давай, саморез туда. Потом берем туда. Его зовут, он такой беленький, его зовут Снежок. Ай. Ну как у нас кому-то. Все, шаг. О, папа, почти стоит. Почти стоит. Да. Сейчас. Закройте. Пап, что ты дырку делаешь? Интересно, есть открыто. А, пап, тут две дырки. Ничего страшного. Пап, не получится. Папа, я тебе две дырки. Вода запасная. Пап, я хочу. Пап, ну когда проверил, тут стоит. Вот. Теперь надо прикручивать вот сюда. Теперь Ну, вот. можем. Две стеночки у нас готовы. Ну что, прикручиваем? Я буду. Так, сначала прикрутим. Я не могу подать. Какой красивый странный действие сделаем. Здесь, чтобы красиво было, или вот так? Ну как, наверное, Да. Такой себе. так красивее. Ну, прикрутим. Зато еще беленькая цвет. По цвету резины. Так, держи. Из каких материалов мы делаем? И делаем из дерева. Из кусочка ламината мы делаем, да? Да. А стенки мы делаем из дерева. А стенки мы делаем из дерева. И брусочек, да? Первый. Это кусок маленький. Папа, а если перевернуть, это как соус выглядит. Как что выглядит? Вот так. Как стул? Нет. Как стол. Да, вот этот столик. Только у него немного не такие. Ну это же, в принципе, кормушка, это как столик для птичек, да? Всегда. А особенно, сейчас птичка туда залетит. И... Да, птичка в домике. Птички классные.
Ну вот, что у нас готово? Пап, ну-ка дай, пожалуйста. Сейчас. Что мы собрали? Столик. Столик. А если перевернуть? Как? Да? Ой, палец. Прищемило, что ли? Ну Да. давай крышу будем крепить. Сынок. Вот крыса наша. Несем. Ну разве так? Не поняла. Ну как надо крышу поставить? Подумай. Ну разве так? Вот. Только осталось 2 столбчика. Папа, а если мы еще один достанем, у нас один личный будет. Ну ничего. Он нам... Уберем. Пап, я бы еще хотела сделать около нашего дома. Держи, держи это. Готовится. Ну вот. Один личный. Ну что, готово? Да. Пап, я бы еще Убирай хотела... лишние в сторону. Пап, я бы Теперь надо еще... придумать, как нам ее привязать. Покажи, как он со всех сторон, как мы сделали его. Вот, птички теперь будут кушать, да?